Такое, любые технологии, они могут быть использованы, ну, для любого. Соответственно, можно создавать те же порно для формирования зависимости. Тут он так и делается, да. Можно это делать для того, чтобы вот такое проходить исцеление. Меняет ли это что-то в обществе, влияет ли это на рождаемость? На самом деле на рождаемость влияют совершенно другие вещи, не вот это. Гораздо более серьезно влияет культурная ситуация, в которой образ семьи разрушен, ну, я не так, нет, неправильно сказал. Однозначного образа семьи нету. Это сильно противоречит теме семьи, идея инклюзивности какой-то такой индивидуальной, что ты вот проживаешь, вот очень важно прожить жизнь так, как вот тебе ценно, важно, как тебе хочется. А это входит в противоречие к идее верности там, и так далее. Потому что за этим требованием или рекламой того, что вот прожить как ты хочешь, на самом деле частично стоит не, не просто вопрос самолизации. Для большинства людей это у него не самолизация, а не своим комплексом детским. Я хочу, чтобы меня понимали таким, какой я есть. Вот эту фразу ты слышал, да? Это фраза комплекса. Это не самоализация. Я хочу, чтобы меня понимали таким. А кого хера ты хочешь, чтобы тебя понимали? Чего тебе потребно? Чего ты недовольный, что тебе надо, чтобы тебя принимали. Что тебе не успокоится, принять себя однозначно один раз? Нет, так человек говорит, я хочу, чтобы меня понимали. И нормально, совершенно это рекламируется как нормальная, совершенно цель. Это комплекс. И вот это под видом самореализации, да, на самом деле, потыкается этому комплексу. Но если человек хочет, чтобы его понимали, таким, уклубки есть, в его комплексах. какая может быть устойчивое отношение, хоть с кем-то бы не было? Что второй человек тоже? Второй же человек. И как они могут совпасть? Никак. Ладно бы тот второй человек был такая, знаешь. Ладно, бы второй человек был такая, знаешь, бесконечное женское принятие. Наверное, да. Но ну, это есть фантазия, которая нереальная, такого не бывает. Это вот проститутки могут сыграть эту роль за деньги. Я думаю, что это другие еще комплексы. Да, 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 да. Но ну так, это один и тот же комплекс. Если я хочу, чтобы меня принимали таким, какой я есть, вот настройся, да, такое желание, то кто принимал? У меня же там есть слабо описанная роль принимающего начала, у которого нет своих индивидуальных особенностей. Он ну, просто такой принимающий. Вот оно, ты что то делаешь, оно тебя смотрит. Коленька. А, и так, Коленька, хорошо. А ты вот так, и задницы и вот, вот, вот оно, понимаешь? И включи, включи еще. Да, Коленька. Делай, что хочешь. Да, вот оно принимающее начало. Да. Вот эта фантазия, которая типа это есть самореализация. Получается, поражены большинство людей. Это рекламируется, Коля. Я тебе об этом говорю, а не про порно. То есть порно это мелочи во всем этом бардаке. То есть вот что, что куда, понимаешь, куда идет это все. Естественно, это все разрушает. А порно в этом всем сценарии является маленькой душиной. и Из всего этого безобразия. Но я с тобой согласен, что свою роль оно играет. Да, там есть разрушающая роль не всякого сомнения это, но она не такая главная, как вот ну, такая масштабная, как вот это все. А то, что она есть, туда, то есть, ну, так у всех зависит. То есть, куда большая проблема является, во-первых, отсутствие образа семьи как таковое. Я бы сказал по-другому. Ну, это я бы сказал, семьи. что полное разрушение как бы и подмена их какими-то совершенно абсурдными идеалами. И культивирование потакания своим комплекс. психологическим комплексом. Mm -hmm. Это вот это все левое движение, mm -hmm. левая идея. Это все, что связано с такой психологизацией. Любите меня сильно, Ну, например, да, вот и так, и так, и, и везде mm -hmm. я тебя принимаю. Вот получить опыт принятия тотальной mm -hmm. во всем. Mm -hmm. Это, естественно, приводит. Их самое странное, что как это не странно, это приводит к что потому что начинается а, да. как бы требование принять всех, вы... но ну, требование кому? Кто-то должен себя сдерживать и принимать да, какого-то да. идиота, который творит все что угодно. И чем да. ужаснее ты творишь, тем тебя больше должны принимать. А нормальные люди должны себя сдерживать, чтобы принимать, ну раз у тебя вот так, ты, наверное, очень страдающий. Если я так не страдаю, то я наверное, нормально, мне нужно потерпеть. Вот это все извращение. Ну да, раньше но... обдали просто. Мы да, все. вот это все извращение, которое ты видишь, разрушающаяся культура.